международное жюри конкурса уже много лет, собственно, с самого его начала, бессменно возглавляет э, Григорий Тимофеевич Кохан, кинорежиссер, народный артист Украины, э, создатель многих популярных фильмов, в том числе первого отечественного сериала, посвященного милиции, рожденной революции, которую мы все прекрасно знаем, ну а также Ярослав Мудрый, война и многие другие. Он, к сожалению, заболел, но должен был сегодня принимать участие в нашей пресс-конференции. Мы надеемся, что к началу конкурса он будет в добром здравии. Сопредседателем международного жюри является известный российский актер и режиссер Борис Галкин. Он приедет к началу конкурсных дней сюда, в Киев. Сегодня международное жюри представляет писатель Сергей Бортников, член Союза писателей Украины. Здесь также присутствует Иван Костылев, генеральный директор Международного продюсерского центра «Золотой Георгий» и директор Итак, о конкурсе. Конкурс по-своему уникален, так как другого такого прецедента мы в обозримом международном пространстве не знаем пока. Конкурс начинался с соревнования ведомственных пресс-служб МВД и других силовых структур. Постепенно... Значит, в орбиту конкурса э, вовлекались профессиональные творческие коллективы, студии, целые телерадиокомпании. И сегодня можно с удовлетворением отметить, что уровень конкурсных работ вот, на, на этом этапе конкурса весьма высок. Среди них есть даже художественные фильмы, целые сериалы. В общем, все то, что э, посвящено тематике конкурса, вот... Э, <связывая> о которой, так сказать, вы знаете. Причем, что очень приятно, конкурс каждый раз открывает что-то новое, новые имена интересные. Мы, говоря, скажем, о тематике конкурса, все знаем, ну, скажем, тот же честный детектив Эдуарда Петрова, журналиста московского. Но если... <связывая> значит, тоже, кстати, постоянного участника нашего конкурса. А между тем, есть немало работ, в том числе э, с Украиной, уровень которых ничуть не ниже. Но авторов, авторы их пока не на слуху, мы их пока не знаем. Поэтому одна из главных задач конкурса, который мы перед собой поставили, это выявлять вот такие хорошие работы талантливых авторов, всячески их поддерживать. Э, отрадно и то, что э, многие ведомственные пресс-службы по-прежнему участвуя в конкурсе соревнуются на равных с профессиональными коллективами и даже получают награды. Но те, которые такого уровня пока еще не достигли, для них это хорошая школа мастерства. Теперь о географии конкурса. Если обратиться к некоторой ретроспективе, то географический диапазон простирается от Швейцарии до Камчатки. Из заявленных сегодня участников, ну, западная граница конкурса это Босния и Герцеговина, восточная граница это Хантематийский национальный округ в России, Алмата в Казахстане, ну, видимо, Ташкент вот, приедет тоже. Наиболее разнообразно представлена, конечно, наша страна, а также Россия больше работ в этом году прислала Белоруссия. Приятно отметить, что одним из почетных гостей конкурса будет первый заместитель министра культуры Белоруссии господин Карачевский. Изъявили желание участвовать в конкурсе также Армения и Молдова. Среди потенциальных участников Великобритания, Италия, которая уже однажды подняла, поднимала участие и даже завоевала приз, Израиль, тоже призер конкурса и даже Пакистан. Мы надеемся, что Международная полицейская ассоциация, под гид которой теперь будет конкурс проводиться, конечно, будет всячески способствовать расширению географии конкурса, вовлекать в него Новых и новых участников, что в свою очередь будет содействовать укреплению и улучшению международных контактов нашей страны. О наградах конкурса как можно увидеть значит, из материалов конкурса, которые изложены на нашем сайте, конкурс имеет семь номинаций. В каждой номинации конкурса присуждается статуэтка Золотой Георгии, выполненная из благородных сплавов. Это художественная работа, авторю известный харьковский скульптор Леонид Сиваков. За второе место в номинациях присуждается Георгиевская лента, только это необычная лента, она тоже из металла и камня, малая скульптурная форма и занявшая третье место награждается дипломами лауреатов кроме этого существует награда конкурса серебряная и золотая георгиевская медаль которая тоже присуждается за особые заслуги так сказать, в поддержке конкурса в его организации и так далее ну собственно говоря вот это все я хотел бы добавить что с приездом Бориса Галкина он вместе с Григорием Коханом 3 декабря для участников конкурса проведут мастер-класс. И второе, я хотел бы добавить, что отныне мы предполагаем проводить конкурс уже не в декабре, а в мае, каждый год в середине мая.